Мгм. Да, Наташа, вот у нас сейчас с тобой задача все-таки понять и прочувствовать. Заново настройся именно на деревья, на там главные из них или все из них, как будто бы ты куда-то чаще гуляешь, и, пожалуйста, попробуй у них спросить, узнать и почувствовать, все-таки, если они как что-то живущее в тебе, за что они отвечают, какую они энергию, силу в себе несут. За то, чтобы быть собой, выбирать себя, М, м, пробовать новый опыт брать, мгм, самовыражаться. М, мгм. Это м, смелость или это свобода, или это про быть собой? Все-таки больше это про что? смелость. Мгм. Окей, хорошо. А скажи мне, пожалуйста, как ты вообще в жизни проявляешь свою, например, агрессию? Никак, не знаю, я Мгм. плохо. Ну, ты же понимаешь, моя хорошая, что тоже часть твоей силы лежит там. И опять же, наша темная сторона, это наша телесная сторона, это равно наши такие немножко животные, инстинктивные программы, но которые, опять же, лишь инструмент по взаимодействию с такой же материей, как и мы, то есть со всеми другими материальными объектами с их материальной стороны. Соответственно, без того, что ты достанешь себя тоже как тело, как немножко животное, да, ну, будет невозможно взаимодействовать с другими объектами, кто обладает такой же условной программой именно на уровне тела. Готова тоже сегодня себе пока как намерение это позволить проживать из себя, выпускать и понять, что, опять же, ни в какой части нас нет ничего плохого. Каждая из наших частей для чего-то создана, опять же, не нами, да, а высшими силами. И просто мы должны понять, куда именно это применять, но все, что у нас есть, мы должны реализовывать из себя, доставать и проявлять. Да, я просто не понимаю, как ее, можно выражать там в спорт, в рисование, во что-то, в движение, Мгм. в умении говорить "нет", или что-то объяснять людям, что нет. Одно слово — честность. Сейчас ты Честность. хочешь съесть мороженое, ты его идешь и ешь, ну, или как минимум ты честно говоришь, я его очень хочу, значит, например, я его куплю себе потом. Но я это признаю, я это озвучиваю, а я даю этому место, и, соответственно, планирую, что я это вот это как-то реализую. Опять же, можно ментально мороженое съесть, можно вживую, но очень важно именно для тела эту потребность закрыть, хотя бы как-то. То же самое в отношениях с людьми, то же самое в том деле, которым ты занимаешься, честно признавать, где да, где нет, где хочу, где не хочу, где нравится, где не нравится, что я хочу с этим делать, и дальше на это все ставить и писать конкретные планы, как именно я это буду реализовывать. Офигеть. Ну, То типа, есть это агрессия, с этим связано? а, ну, как по мне, да, потому что мы настоящие, наши настоящие желания, они, по сути, все по большей части деструктивные и, ну, не очень как бы нравятся другим людям. Но если ты не начнешь так жить и это проявлять, то ты просто никогда не станешь собой и не выйдешь на свою дорожку жизни. Потому что выйти туда можно только вот по всем этим маячкам, которые называются твои истинные желания, твои истинные эмоции, твои истинные чувства и потребности. То есть выражать агрессию через честность? Да. Но опять же, это не агрессия, это просто честность. Вот ты сегодня такая, что ты этого человека любишь, что ты этого человека ненавидишь. Изменить это никак не можешь на самом деле, да, если это по-настоящему есть, если это сегодня в твоей жизни присутствует. Надо начать с этим что-то делать, но не так, что типа об этом забыть, это закрыть, сказать, что этого нет. А так, что да, по факту вот дела обстоят так, и как минимум иметь план, как ты собираешься этим что-то сделать. Но не говорить себе, что нет, я этого не чувствую, или нет, наоборот, этого человека не люблю. Нет, говорить, да, я тебя ненавижу, но я вот мозгом решу, когда я это реализую, но да, это реализовывать из себя. Опять же, дневники, письма, да, то есть, ну, понятно, что мы не говорим про то, что мы ведем бить людей, но мы честно говорим, там, не знаю, вечером в дневник прописываем. Люди, я вас ненавижу. И очень часто вот бывает так, что, опять же, пока ты это не пропишешь 100 раз, у тебя все равно по-настоящему эта ненависть никуда не уйдет. Но опять же, чтобы ее убрать, все-таки надо в это идти и прям себе признавать. Может быть, неделю, может быть, год, но признавать, да, ненавижу людей. Но когда ты до конца эту потребность исчерпаешь, да, эту эмоцию всю выразишь, и после этого у тебя на это место придет
ну, как бы полное обнуление, полный ноль и хорошие отношения, гармоничные, там, не знаю, без привязок к людям. Но пока ты не выразишь то, что есть на самом деле сейчас, опять же, ну, ничего нового внедрить не получится. Надо сначала из себя как бы, ну, выразить всё то, что есть на сегодняшний день. Ну, я слышала, м, слышала, что все эмоции хорошие, ну, и они помогают просто, чтобы, ну, негативные помогают просто, чтобы понять, чего ты хочешь, чего М, не хочешь. Вот Убрать это вот. убрать не свое, убрать не свое. Да, личные границы, быть собой. И я, видимо, очень много, не знаю, медитировала или там, ну, очень много искала, кто мне может помочь там или, ну, вот что-то такое. То есть я как-то так присматривалась к людям, что, наверно, и страшно было проявлять эту агрессию, и поэтому я где-то просто игнорировала, где-то просто, говорила аккуратно, что типа: "Вот мы не подходим, вот нет". Вот как-то, ну, то есть я только начинаю вот это вот М, "нет". мгм. Но ты уже стал на этот путь, да? Да, Ну, всё, но главное продолжать. он Мгм. намного обширнее, и теперь я поняла, почему у меня не по начинаю чувствовать, почему у меня не получается вот там какие-то планы, М. цели, что-то куда-то доводить, потому что это, оказывается, тоже проявление. Да, потому что там на одном хорошем и на одном свете ты не проедешь. Опять же, ты же взаимодействуешь с разными уровнями реальности, да, с разными частями людей, и там не всегда только обнимашки помогают, да, иногда вот надо и, соответственно, немножко вот этой вот грязной работой заняться. Мгм. Опять же, она не плохая, не хорошая, просто, ну, вот часть нашей жизни. Ну, здорово, что есть куда девать эту агрессию, ну, злость. Мгм. Да. Главное понять, что эта энергия есть, и, да, к чему именно она относится. Ну, дальше, соответственно, можно придумывать разные методы, да, через которые эту эмоцию ты будешь выводить. Главное ни в коем случае, ну, себе не говорить, что этого нет, да, или называть вещи своими именами. Я просто боялась, что из-за того, что вот в детстве там было на кого агрессировать, потом, когда втроем остались мама, сестра и я, и мы постоянно вот, ну, как менялись ролями, искали кого, ну, как-то Мгм. тоже постоянно кто-то был в обиде. И ну, вместо того, чтобы каждый шел к своим целям, достигал их и вот там вымещал свою агрессию, мы просто, ну, менялись ролями. Мгм. Перекидывали вот эту агрессию на какого-нибудь человека из нас. И получается, что, М. можно без этого. Я просто боялась, что мне ну, сейчас я тоже начну притягивать каких-то людей, на кого агрессировать, а я могу просто, ну, Мгм. планы, Нет, достижения, просто направь это, да, в работу, направь это в работу. работу над собой продуктивно. То есть, ну, да, не на кого-то, ну, то есть не в таком негативном ключе, а в позитивном. И, Наташа, вот еще раз смотри, у тебя тоже получается вот именно твоя роль, твой образ быть условно агрессивной, да, быть честной, он опять же связан с каким-то вот условно да, немножко детским, да, опытом. Смотри, моя хорошая, ты боишься стать агрессивной, ну, вот по-настоящему, да, и стать собой, потому что ты боишься стать похожей на кого или на что, и какую ситуацию заново притянуть. Как ты мне сказала, мама, сестра или еще что-то там есть? Ну, я была нездорово агрессивной, потому что я была спокойной, я терпела, что это очень много, а потом могла прям так вспыхнуть. Ну, М. мне было страшно, мне раньше было страшно, например, там иметь детей или общаться с детьми, мне дети были страшны. Мгм. Мне было страшно, что я в отношениях могу просто резко поменяться, и вот Мгм. это какая-то, ну, животная агрессия, вот этот вот страх. Мне сестра про это рассказывала, что Мгм. вот что то как-то она меня довела, и что то я прям очень сильная была. Мгм. Вот, но потом, у телесного психолога была, и мы били подушку. И Мгм. вот перед переездом из Девяткина я я там просто сидела на балконе и била подушку. Мгм. Да, моя хорошая, видишь, основная проблема, опять же, с агрессией, да и со всем, что есть в нас, с теми самыми желаниями. Там основная проблема в чем состоит?
что, опять же, ты и я, как бы мы этого не хотели, мы это никогда никуда не денем. Опять же, вот условно, несколько поколений семьи или рода могут что-то копить в себе, да, себя уговаривать, что нет, мы любим, мы, ну, типа, мы выражаемся позитивно, а потом, например, в этой семье рождается, ну, маньяк-убийца, который условно, ну, ты понимаешь, все равно вот это вот выставляет счет и делает эту компенсацию энергии. То же самое у тебя, да, ты сейчас можешь ее копить. Мы взрослые, мы можем себя дольше уговаривать, чем ребенок. Но опять же, ты права, как ты сказала, ты все равно в какой-то момент сорвешься. То есть ничего не уходит, да, ничего не приходит из ниоткуда и не уходит в никуда. То есть ты все равно, опять же, у тебя где-то остается, да, и потом все равно этому будет выход. И опять же, очень часто у людей выход вот этого всего накопленного и нереализованного потом проходит через какие-то там раки, болезни, да, срывы, разводы, вообще, то есть через какую-то такую очень темную историю. Но если ты понимаешь, опять же, с практической точки зрения, это просто много выгоднее в моменте по чуть-чуть показывать себя настоящую, да, говорить нет, где-то поплакать, где-то там покричать немножко, чуть-чуть, да, но там, где этого требуют твои эмоции, и ты настоящая в данный момент времени, чем потом через 10 лет сорваться на себя, да, и поставить на себе целую жизнь крест, да, или на кого-то другого, то есть, условно, там, мужу выразить все то, что с тобой там делала жизнь, и сказать, нифига себе, то есть ты там для меня ничего не делал, меня не спас, теперь тебя ненавижу. Понимаешь, моя хорошая? То есть все равно придется по счетам платить, но лучше же, ты же понимаешь, по рублю каждый день, чем потом тебе на миллион долларов придет счет, и надо с ним будет что-то делать. Мгм. Угу, окей, хорошо. Готова ты с сегодняшнего дня себе разрешить проявлять свою темную, равно животную, равно инстинктивную, равно телесную сторону? То есть разрешить Да, жить как тело прям полноценно. Угу. да. Хорошо. Хорошо. Какое у тебя сейчас чувство? Это вспомнилось, поднялось, о чем ты сейчас подумала? Я сейчас думала о том, что вот проявляться, как я хочу, бегать, там, закаляться, плавать, Да, кричать где-то, не знаю, на природе. Ну, то есть, да, вот это все телесное. да. И опять же, иногда человеку надо один раз, там, типа, знаешь, на кого-то там крикнуть, да, один раз себе там разрешить, не знаю, там, полуголым выйти на улицу, чтобы эту реально потребность полностью вообще закрыть навсегда. Просто себе разрешай то, что к тебе в моменте времени приходит, и ты поймешь, как быстро тебя это вообще выведет на какое-то новое проживание себя, своей жизни или на другую событийность. Опять же, любые действия, моя хорошая, смысл не в самих действиях, а это, опять же, просто порталы, которые переводят тебя в другое состояние сознания. Вот условно, тебе там хочется прыгнуть с парашютом, да, ты один раз прыгнула, да, но это не значит, что будешь постоянно прыгать с парашютом, что тебе надо, а просто мы должны понимать, что после того, как ты получишь именно этот опыт, вот именно сейчас, у тебя внутри на уровне души произойдет какая-то определенная трансформация, которая тебя делает немножко другим человеком, да, и ты пойдешь потом дальше, уже другой, и уже тебе не надо будет прыгать с парашютом, да, но вот в моменте вот тебе надо было именно с него именно прыгнуть, да, чтобы что-то новое понять о себе и себя перепрожить. Так и с негативом. Каждый раз у тебя приходит мимо ситуация, через которую ты можешь это проявить. Просто иди туда в этот опыт. И не бойся, что ты не всегда, например, станешь там какой-то, ну, сумасшедший, да, не знаю, там, развратный, то, что ты там захотела походить в какой-то там юбке, да. Но ты просто должна понимать, ты раз, по сути, в это действие зайдешь, но ты оттуда что-то поймешь и унесешь, очень важно для именно опыта твоей души, да, и потом, опять же, продолжишь жить уже немножко другим человеком. Тебе больше не надо будет там бегать по улице, да, и получать это чувство свободы. Но один раз именно прожить этот опыт так, как он тебе пришел, это обязательно надо. Просто разреши это себе и пойми, что это никак ну, глобально тебя не изменит, ты станешь такой же хороший, адекватный, просто себе дашь ну, вот, максимально на свободу выйти. Это все, опять же, делается по шагам, поэтапно, да, сегодня ты там покричал, завтра поплакала, но делать эти маленькие шаги, чтобы в итоге прийти прямо к новому состоянию. И опять же, там накопительный эффект. Ты делаешь по чуть-чуть микродействия, да, а потом раз вспышка, ты просто просыпаешь и чувствуешь себя абсолютно свободно. Мгм. Мгм. Хорошо, хорошо, моя дорогая. Окей, Анатолийчик, тогда сейчас мы с тобой возвращаемся вниманием к этим деревицам. А, Теперь собираем их, берем к себе внутрь, в сердце ложим их себе на уровень грудной клетки и говорим этой энергии, что ты с сегодняшнего дня разрешаешь ей в тебе жить, разрастаться, проявляться, говори себе через образ этих деревьев, что ты разрешаешь себе с сегодняшнего дня максимально быть собой, быть свободным, не знаю, как дерево, не склоняться под дуновением ветра. Что бы ты еще сама себе сказала?
Я хотела просто повторить, ну да, что мне все можно, что мне Мгм. можно жить так, как я хочу, что мне можно быть богатой, можно быть любимой, можно быть яркой, Мгм. можно сидеть дома, можно из дома что-то творить, можно все, что я захочу, мне можно. Да. С сегодняшнего дня ты тоже, как вот маленькое деревце, начинаешь все более плотно и глубоко прорастать в материю корнями, чувствовать ее, чувствовать другие материальные объекты, чувствовать свою материальность, да, то, что тебя можно пощупать, потрогать, ты конкретное, да, в тебе есть много чего разного, это все можно проживать, это все классно. А, и тоже получается, что ты сейчас как дерево, да, начинаешь с сегодняшнего дня максимально глубоко в землю прорастать, чувствовать себя опять же частью этого мира, этой планеты. И тоже как это маленькое дерево, мы с тобой будем чувствовать, что вот ты начинаешь вот условно, да, развивать вот эту вот свою силу, то есть как дерево растет, да, то есть оно все больше разрастается, всякими веточками, вот. И мы с тобой ставим намерение, чтобы также сейчас начало это все происходить с тобой. Это дерево мы посадили и ставим намерение, чтобы оно росло очень большим, очень крепким, в общем, несгибаемым. Угу, окей, хорошо. И, Натуричек, теперь после дерева, пожалуйста, назад вернись вниманием к вот этому зеленому чудищу. Скажи мне, что у нас сейчас с ним происходит, каким ты его видишь? Блин, мы же его подсветили, высветили. Угу, Ну какие? угу. У нас его больше нету? Ну, не живым, как картинка просто. Мгм. Окей, хорошо. Натальечка, моя дорогая, мы с тобой тоже все равно вот сегодня именно вот этот вот образ картинку жертвы должны полностью уничтожить, удалить, не знаю, сжечь, что-то с ней сделать, чтобы условно ее следа в тебе не осталось. Почувствуй, какой остаток этой энергии там ты видишь, и что ты сейчас тебе с ним сделать, чтобы его сейчас полностью навсегда удалить из себя. Да и вообще из всей своей семейной родовой системы. Что мы с ним сделаем? Жечь. Сожжем на ритуальном костре, да? Мгм. Мои девочки, люблю. Хорошо, тогда там разводи костер, либо одна, либо с бабушками, либо еще кто-то к тебе там придет на помощь. Может быть, я тоже, меня там можешь увидеть. Я с удовольствием приму в этом участие. Давай вместе сжечь твою жертву. Разводи там костер, максимально много туда тоже этих поленьев положи. Блин, а как я без нее буду? Так, все. Моя хорошая, с сегодняшнего дня, опять же, ты сама себе становишься папой, мамой, сама себе ребенок, сама себе Бог, сама себе психолог, сама себе мудрец, сама себе лучшая женщина, сама себе во многих моментах лучший мужчина. Потому что, моя хорошая, сначала мы все равно эти роли в себе, да, взращиваем и на свет выпускаем, и только потом это все к нам в реальности притягивается. Поэтому сначала вот эту вот полную опору на все части себя мы должны сделать в себе. М? Ну да, просто она такая знакомая, а там все такое новое, неизведанное. Да, эта жертва тебе освободит место под то, что ты сейчас начнешь с мира брать новое другое, что в нем есть. Вот не только вот эти твои серые картинки, где все плохо, ты живешь в какой-то серости. Вот с этой жертвы мы опять же удаляем часть вот этого мира, в котором ты жила, вот именно такого серого. Но так уже на место него придет же что-то другое, ты же должна понимать. У меня как будто горло начало болеть слева. Ну так. Мгм. Мгм. Сейчас, да? Да, но оно было чуть-чуть, ну, я думала об этом. Но я что-то ела, там чем-то сладким заделала, вот. А сейчас прям, ну, Мгм. Ну, это опять же, смотри, моя хорошая, это скорее всего мама, мамина часть, левая сторона, опять же, бабушки, вот эти жертвы. Опять же, они частично могут сопротивляться вот этому твоему новому действию. Но ты сейчас передай своему горлу, своей левой части, своей маме, своим бабушкам, что, дорогие, я это делаю и для вас. И мы вместе от этого получим много всего хорошего. Наша жизнь станет точно лучше, если я пойду в этот опыт. дорогие, я делаю это и для вас. Наша жизнь станет лучше, если я пойду в этот опыт. Мгм. Нам всем вместе от этого будет только лучше. Нам всем от этого будет только лучше. Мгм. Да, давай сожжем.
Давай, моя хорошая. Я там тоже у тебя есть? Да, А в каком образе? Ну-ка скажи, мне так интересно. в черном, конечно. О. Ну, я как нормальный человек или какой-нибудь эльф? Не-не, ну как нормальный. Слава богу. Мгм. Хорошо. Ну вот давай, значит, костер разводить и делать жертвоприношение. Пока будешь жить жертву, проговаривай, что ты хочешь в свою жизнь пустить на ее место, и какой новый слой мира ты хочешь посмотреть, и в котором жить вместо этого жертвенного. Ну, вместо жертвы это как вместо... м, Ну, вместо того, чтобы агрессировать где-то, манипулировать, достигать чего-то, то есть чувствовать себя, быть собой, вместо того, чтобы спасать кого-то, нам доверять, любить людей, что они сами справятся, ждать, когда Мгм. можно быть полезным по запросу, вместо того, чтобы быть прям жертвой, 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 м, успокоиться, Мгм. заняться своим состоянием. Мгм. Дать себе что-то, своему телу, заняться своим состоянием, дать себе что-то. Ну, там, купить какую-то одежду или сходить, там, в поликлинику. Ну, то есть здоровье, там, дать себе Реальные что-то, действия, да? Опять же, вместо покормить, да. И потом уже просить помощи в том, чтобы там план наметить, в том, чтобы там что-то сделать самой. Ну, то есть какие-то подсказки просить как-то уже, ну, Мгм. то есть заняться своим состоянием, самочувствием и каким-то планом. М, Вот. И уже иметь как на себя опору, то м, есть не разрушать себя, не разрушать людей вокруг, мужчин и так далее. Вот. Не мгм, тянуть всех за собой вниз, м. а, И ты жить свои планы и опираться на себя и просить помощи. Вот. мгм. Ну, просить, ну как это? Ну, Чтобы посмотреть под реально, другим углом. да? Мгм. Да, то есть не просто глобально плакать, что жизнь тлен, да, а если там плакать и просить помощи, ну, просто о чем-то реально, в каких-то конкретных ситуациях. Да, да. То М, есть, ну, не просто все плохо, а вот разделять на, да, почему конкретно. То есть там помощь с компьютером, помощь с телефоном, помощь с работой, помощь, ну, то есть какие-то подсказки, что какие у меня есть варианты, что я могу сделать. То мгм, есть вот это опора на себя, заниматься собой, давать себе вместо этого всего. То есть вот оно горит, а на это место, на пустое место приходит вот новый опыт, то, что мгм, заниматься собой, давать себе время, давать себе ресурсы, мгм, м, чтобы появлялась вот энергия. мгм, мгм, да. И вот это, И, мгм, и ее, ну, не как это, следить за тем, чтобы эта энергия всегда была. Ну, то есть вот как чаша с водой или как зарядка телефона, то есть вот это вот. мгм. Да, и вот, Натуричек, опять же, смотри, вот представь, ты себе больше пользы принесешь, если ты на полчаса, опять же, пойдешь на занятия спортом своим, на свою пробежку, или, опять же, если ты там, например, час или полдня будешь смотреть, да, ну, вот условно, там, видео каких-то блогеров, которые, ну, Да, YouTube, вот это вот все, вот эти умные мысли, и ничего не делать. да, ты понимаешь, что это вообще все не важно, у тебя есть ты как тело, и вот свои часы дня распланируй так, чтобы ты делала только конкретику, только что-то настоящее, только себе. То есть ни в коем случае не слить все твои энергии, опять же, на жизнь всех других людей, на достижения, да, а только реальные действия, связанные реально с твоей жизнью, которые принесут конкретно тебе ощутимые плюсы и результаты, которые ты сама сможешь пощупать, и тебе от них будет хорошо. Обещаешь так начать перестраивать свой день, свой график, свои дела, чтобы фокус был только на тебе, и опять же, не на тебе как душе, которая когда-то, вот знаешь, опять же,
в следующей жизни может стать, я не знаю, там, ну, кем-то и про это смотреть видео. А вот ты сейчас реально. То есть ты понимаешь, тебе сейчас реально надо подтянуть вот эту сферу там, питания, да, посмотреть, как там, вот, да, посмотреть видео, как составить резюме или посмотреть видео, ну, типа, смысл жизни. Ты же понимаешь, что надо смотреть видео, как составить резюме, понимаешь? Потому что нужно Мгм, даться мгм. конкретный, ну, прибыль, да, конкретную в твоей ежедневной настоящей реальности. Хорошо. Но Толечка тоже, вот, когда люди, вот, условно, уходят в проживание своей жизни через ментал, да, в какой-то контент, тоже все время задавай себе вопрос, когда ты включаешь какое-то видео, спрашивай себя, от чего в своей реальной жизни, в своих событиях я ухожу вот в это вот видео, вот в эту всю вот ментальную жизнь. И опять же, нам нужен контент, да, и какие-то там вот эти вот истории постоянно слушать и в них быть, чтобы, опять же, увести свое сознание от реального себя, своих каких-то реальных проблем и от того, что тебе надо делать реально. Просто постоянно себя возвращай и спрашивай: Наташа, я сейчас это смотрю и слушаю, чтобы не делать что, чтобы не менять что, понимаешь? Мгм. Через этот вопрос постоянно себя назад возвращай. То есть, вот, например, я, да, там люблю заниматься танцами. То есть я сколько раз смотрела какие-то там концерты, выступления других людей, пока мне не осенило, так ты, может, вместо того, чтобы смотреть, как они выступают, включишь видео, ну, как бы станешь сама заниматься. Вот, это, ну, как бы, это большое, ну, как бы, это долго по времени до меня доходило, но сейчас, слава богу, дошло. Ну, то есть, соответственно, вот это вот можно ко всем сферам жизни применять. Ну, Понимаешь? это гениально, это действительно хорошо, что дошло, потому что оно иногда доходит, и ты все равно такой: Мгм. Мгм. Там, знаешь, посмотреть мелодраму о том, как мужчина и женщина, идеальная семья и любовь, или пойти, знаешь, самой там покачать, не знаю, себе жопу, да, или, ну, еще что-то, чтобы, ну, у самой реально эти отношения стали более реальными для твоей жизни, что ты станешь уже, ну, в реальности более классной женщиной. Ну, то есть покачать жопу — это лучше. Это тебе что-то даст, что будет тебе принадлежать, и ты с этим сможешь что-то сделать, да, а просто смотреть, как уже женщина с жопой сделала отношения, ну, это не пригодится. Мгм. Окей, хорошо. Анатолийчик, сейчас, пожалуйста, мне скажи, а если мы с тобой уже с тобой сожгли жертву, а если мы с тобой деревце внутрь взяли, у тебя кто-то что-то еще остался на картинке, о ком мы еще не поговорили или не, и не отпустили, или у нас там уже больше никого нет? По-моему, никого нет, только, ну, страшно, что, м, ну, есть я. Вот к чему идти, что типа какой я буду делать режим и, ну, идти к себе, к своему внутреннему ребенку, ну, типа как я выберу как я выберу работу или там чем заниматься, ну, то есть, чем заполнить свой день, Мгм. если у меня как будто бы не было смысла жизни, что ли. Капец. Очень просто, сейчас заново его будешь выбирать. Вот прямо сегодня там, либо заводить дневник, если он у тебя есть, вот начинаешь заново его прописывать уже с новой головой, начиная с того, зачем я живу, кто я, что я хочу, сколько я планирую прожить, как я эти годы планирую провести. Вот так вот глобально. Опять же, нет смысла выстраивать более мелкие этажи, пока у тебя не сформирован основной. Вот опять же, как я пишу в книгах, ну, смысл, да, там, человеку улучшать его тело, когда ты, в принципе, не понимаешь, что это, зачем оно тебе, да, к чему это тебя приведет. Начинаем с самого высокого этажа, начинаем все сначала. Начинаем с самых высоких материй, потом, соответственно, до совершенства доведем и мелкие все детали, но и начинаем с глобальных процессов. Сегодня, да, помимо того, что ты начинаешь выбирать, где ты хочешь работать, в какой сфере, сейчас еще заново выбери, кто ты такая, в чем смысл твоей жизни, как ты хочешь провести эту свою единственную жизнь. По поводу ребенка, моя хорошая, ты хорошо что сказала. Мы с тобой сегодня просто начали делать про ребенка, но мы с тобой про него не сделали. Это у нас с тобой, соответственно, будет уже на следующей сессии. Мы заново вернемся к твоей маленькой малышке и доработаем моменты с ней, да? А я думала, А? а я думала, что это все вот с ней было. А, Ну, типа, ну, не знаю. частично с ней, но просто мы с ней доделали не до конца. Поэтому сейчас она пока у тебя остается внутри в виде 4-летней малышки, ты с ней опять же вот эту вот неделю следующую, да, когда ты сейчас будешь жить, поживи, подружи, не знаю, тоже в бантиках, может быть, походи, то есть вспомни,
какой она была в 4 года, то есть сейчас с ней соединиться, а потом, соответственно, мы с тобой будем растить. Поэтому, Вот, значит, кто остался. Ну, то есть, ну, вроде ничего малышка. не Мгм. осталось. Да, Вот, да, наверное, вот да. возвращаю внутрь или бери ее за ручку, ты сейчас будешь следующую неделю, значит, даже с ней, вот ее выгуливать, ну, действительно, да, не знаю, купи себе киндер, еще что она тебе будет просить, слушай ее, подавай ей немножко, но ты именно сама. Тоже сейчас получи этот навык, как самой себе давать своей малышке. Опять же, знаешь, не знаю, купить себе один цветок, то есть не стоит очень много денег, да, но ты этим можешь закрыть какую-то потребность, да, а купить себе непривычный какой-то там, знаешь, кефир, а йогурт какого-то твоего любимого вкуса, какой-то вкусный. Понимаешь, примерно одни и те же деньги, но просто разный подход к себе и к своей жизни. Одеть Мгм. привычную одежду, одеть платье, чтобы самой себя порадовать. Просто так. А как понять, ну, вот внутренний ребенок и внутренняя женщина это вообще как-то взаимосвязано? Да, очень сильно. И опять же, моя хорошая, внутренний мужчина, внутренняя женщина, да, внутренний ребенок, Бог у нас, не знаю, там жертва у нас, психолог у нас. Это мы с тобой все эти частички отдельно разберем, а потом опять же вместе соединим заново в тебя настоящую такую, как называется, очень продуктивную. Но опять же, с каждой из этих частей можно работать по отдельности, потому что ты же понимаешь, что там есть очень много тонкостей, а мы с тобой делаем не просто работу, а качественную работу. Ты же меня знаешь, вот поэтому, соответственно, мы с тобой должны все брать по частям, все друг с другом не спутать, хорошо? Опять же, ты должна понимать, что нет особо никаких ограничений и правил нигде, ни в психологии, ни вообще в мире. Единственное правило, ты должна быть счастливой, и я верю, что мы только ради этого рождаемся, потому что, опять же, иначе, если нет, то зачем Боженька создавал такой красивый мир, бесконечную вселенную, космос и планеты? Ну, явно, чтобы нам это понравилось. Поэтому ты, опять же, живешь и радуешься, да, и делаешь пару заданий практических, которые я тебе сказала, а все остальное мы с тобой дальше редактируем. Вопросы, опять же, сейчас любые свои, которые у тебя будут возникать, ты мне тоже все время будешь писать, мы с тобой будем на связи. Но что тебе надо, жить и радоваться, и в себя интегрировать эти все новые энергии, которые мы сегодня тебе поделали, да, что-то вдавили, что-то поставили, и опять же с этим надо пожить, посмотреть, как ты будешь немножко по-новому сейчас смотреть на реальность, да, и вот к этому новому привыкать и учиться по-новому какие-то вещи делать и воспринимать. Мгм. Здорово. У Хорошо? меня просто был такой, да, был такой диссонанс, что типа вот женщина, ну вот когда ты сказала про платье, я такая, ну да, платьишко, там Мгм. внутренняя девочка, вот. Ну то есть у меня просто именно затык, типа, как это внутренний ребенок, как это с ним общаться, как это его слышать. Ну то есть я по-любому где-то это делаю и не замечаю, а где-то как бы забиваю и давлю, потому что, ну, надо сейчас быть уверенней, надо быть вот это, и ну, все равно такое чувство, что я вроде себя кайфово чувствую в последнее время, но так как-то бесцельно стало. То есть я так сильно себя вывожу куда-то в стресс, в, как это, в новое, в стресс. Вот, ну, то есть вообще в такой какой-то пофигизм, вот, а смысла как будто стало меньше. Ну, то есть каких-то чувств, эмоций, ну, то есть радости. Как Мгм. будто я настолько себе такая, типа: "Да, мы все можем, мы все это", и уже совсем не замечаешь, типа: "А зачем ты это делаешь?" Мгм. Ну, хорошо, просто радость, которую ты сейчас получаешь, мы должны заменить на другую радость. Опять же, более взрослую, ты же понимаешь, да, более большую. Мгм. Для этого надо предыдущую маленькую радость отпустить, чтобы дать место и разрешение прийти вот этой вот настоящей большой радости. Ты же понимаешь, что настоящая радость для тебя, вот настоящая сейчас будет деньги, да, опять же, там хорошее новое окружение, какие-то новые там предметы и покупки, да, закрыты какие-то моменты, опять же, практически в твоей жизни. Вот это вот действительно будет настоящим для тебя счастьем и тем, что тебя порадует. Мгм. Чтобы делать сейчас новые действия и брать на себя больше ответственности, чтобы вот эту вот свою радость ее не убрать, а наоборот увеличить и делать более качественной. Но просто пока этого нет, понятно, ты должна это делать только на доверии, что у тебя это получится, и на место вот старой радости, которую ты перестанешь испытывать, придет новая, но более взрослая и более настоящая. Блин, спасибо большое. Я просто подумала, что типа: "А чё, все так живут, что ли?" Ты лишишься?
Ну да, ну как-то это Ну, так почему? пусто, странно. Ну, то есть ты Я такой была типа: "А нахрена?" радость только вот эта вот детская. Ты же понимаешь, как у ребенка, да? Напряглась, ты потом просто вот ушла вообще в полный там отдых, отрыв, как ляли, да? Ну, да, мы с тобой вот это вот все равно подуберем, ну так на место этого мы что добавим? Классные мужчины, ты взрослая там женщина, у тебя совершенно другая энергия, ты по-настоящему секси, а ты по-настоящему женственная. Не та женственная, где девочка, которая там на руки прыг и все, и сидит, и да, ложи ей в рот ягоду, а та, которая, ну, от которой, опять же, там у мужчины отключается голова, отключается все и, ну, понимаешь, да? Не Блин, ты убирать, не меня так красиво. хорошо понимаешь. Ты меня правда так хорошо понимаешь, то есть вот с этой детской радостью, где я там, не знаю, по полю ходила, чему-то радовалась, Не там решишь лежала на пледе, ничего, мы просто это книжки все, ты читала. понимаешь, да, ну, Да. вырастим и сделаем более ярким, более качественным и, ну Просто как будто бы вот это была опора, а сейчас оно переходит во что-то другое уже. да. И я такая, типа, да, я вот это хочу, я вот это хотела, но я не понимаю, типа, почему такие чувства ну, типа, там-то нравилось как-то, там было привычнее, или там нравилось больше, или, ну, радости было больше. А, Мгм. ну, и получается, что в этом взрослом мире я не могу быть маленькой, потому что я, ну, как не к месту, я не могу жить, Мгм. не могу так радоваться, потому что, ну, а с чего тогда, если ты не взрослый? Ну, ты не можешь себе обеспечить эту радость, в общем. Не А позволить себе здесь, взрослой радости. Мгм. да, а здесь ты можешь быть взрослым и позволить себе детскую радость, и уже вот эта матрешка нормальная вырисовывается, что типа хотя бы Мгм. есть чем выбирать, чем компонировать, чем... А тут нет чего выбирать. Ты Ну, это ребенок. пока, моя хорошая, смотри, все время у любого человека, в любой сфере жизни, все время, прежде чем ты перейдешь с одной ступеньки на другую, ты на какую-то вот долю секунды, ты между ступенек. Ты нигде, ты в нуле, ты вот в этом вот в турбулентном, как бы состоянии, в этом переходе, ноль, где нет пока ничего. Ты как бы старый отпускаешь, его уже нет, а новое еще не пришло, и ты там. Но опять же, вот ты пока там находишься, твоя главная задача, опять же, не потерять веру, не сдаться и понять, что если ты поставил намерение «хочу больше», боженька это обязательно даст. Но какое-то время ты все равно, потому что смотри, мы на уровне ментала можем за секунду поменяться, да, а материя все равно более грубая, более инертная, да, и ей надо чуть больше времени, чтобы изменить для тебя твою событийность. Вот, да, как будто бы я внутри меняюсь, а снаружи ну, ничего не А это меняется. Ну, просто в больше времени смысле, занимает. Но ни в коем ну, случае нельзя останавливаться, и чем тебе хуже сейчас, пока ты в турбулентном находишься периоде, чем ты должна сильнее верить и понимать, да-да-да, чем мне херовее сейчас, чем больше, значит, у меня взяли энергию изнутри, чтобы ее просто перевести во что-то другое, сделать мне новую жизнь. Но сначала ты ее энергию питаешь, даешь часть себя туда, тебе плохо, тебе что-то взяли, но опять, чтобы потом дать. Помнишь эту картинку с Мишкой, Боженькой, который стоит и медведь держит? Вот он все время этого медведь держит, все время более маленького у нас забирает, чтобы дать большого. еще раз вот эта картинка, где... Где, ну, вот стоит девочка, у нее медвежонок в руках, и Мгм, Боженька протягивает руку, ей, типа, дай мне маленького медведя, и сзади него большой он прячет. мгм. Постоянно в этом находимся, постоянно даем более мелких медвежат, чтобы нам дали более большого. О, ты меня прям так успокоила. Я, если честно, вообще не понимала, зачем я, ну, зачем я ходила к психологу, зачем я вообще все это делаю, зачем я переезжаю, Умная, хорошая, зачем я себя чувствую, зачем я вообще всем этим занимаюсь. Если честно, вообще не понимала, нахрена я всё это делаю. Ну, то есть я понимала, вот у меня есть какая-то мудрость, а у тебя есть какая-то интуиция, ну, Мгм. конкретно у меня есть, ну, много чего, типа, как должно быть, а у тебя, ну, чувствование, вот это все. И Накопительный получается, что эффект, все, что делаешь, оно потом придет, преобразуется просто от временной лак на уровне материи. Сейчас, мою хорошую секунду.